Вот смотрите, вот. Видите? Вот сейчас выключается, включается. Вот, я вот открываю, закрываю. Вот звук выдает, смотрите. Вот. Вот здесь вот именно встроено, сделано вот так вот. И вот видите, вот эти кнопки вообще не действуют. Вот я вот нажимаю, ничего не действует никак. Я даже попробовала, достала. Вот, ничего никак. Думала, может, вода попала, высохнет. Вот видите, как кнопка вываливается. Это один раз почистили мне. И вот так вот кнопки остались мимо. И после этого все работало.